Всем привет! Здравствуйте, мои дорогие уважаемые подписчики, а также гости, зрители, любители карт Таро, коллеги. Приветствую вас на канале Вита Суэрте в изобилии, здравии и достатке. Благодарю всех, кто любит мой канал, кто подписан на мой канал, кто любит смотреть мои расклады. Я направляю все свои расклады только с позитивной энергией Вселенной во благо. И благодарю всех, кто пишет мне свои комментарии, ставит лайки для нашего энергообмена. А также я хочу отдельно поблагодарить тех, кто присылает донаты на развитие канала. Я покупаю свечи, провожу с вами ритуалы. И я вам очень благодарна за это. И кто хочет прислать донат, под видео вы увидите ссылку, где можно послать любой донат. Но также хочу напомнить, что это общие расклады и, возможно, не всегда резонируют. Но чтобы заказать личный расклад, под видео вы найдете все мои контакты. Вот только начинаю делать расклад, прибегает моя Зизенька, садится. Видите, наверное, вот чувствует эту энергию, хочет быть в потоке. Вот это мы. Она чувствует этот поток и помогает нам разобраться в ситуации. Сегодня, дорогие друзья, для вас я выбрала тему расклада. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет. Но это важнейшие события, которые произойдут вот прямо сейчас с вами. Те мысли, которые вы думаете, желания, которые, наверное, у вас есть, вопросы, которые вас волнуют, мы сейчас попробуем разобраться. Будет у нас 3 варианта. Первый вариант, второй и третий вариант. И я даю вам несколько секунд, чтобы вы могли определиться, выбрать свой вариант или интуитивно, какая колода вас притягивает. Думаю, вы уже определились. И мы с вами сейчас начнем. Итак, друзья, кто выбрал первый вариант, сконцентрируйтесь, направьтесь мыслями на те события, которые вы хотите, чтобы узнать о них, да, возможно, о ваших отношениях. Думайте об этом, и мы попробуем разобраться. И вообще, какие жизненные события произойдут в вашей личной жизни. Итак, что же вам стучит? Скорее всего, немножко тяжелые времена стучат. Возможно, это будут какие-то события, которые вас разочаруют. Если вы задумали какое-то дело или в ожидании чего-то, принятие решения, у многих может быть поездка, там с работой что-то связано или в отношениях, то, к сожалению, у вас сейчас будет какой-то застой. Может быть, он не будет совсем длительный, но вы как-то не сможете достучаться или добиться того, чего задумали. Поэтому, как бы, если даже у вас сейчас и все хорошо, и вы вот надеетесь на что-то, то на самом деле вам стучат события, которые предупреждают вас, что будут какие-то трудности, и вы будете в каком-то одиночестве. Это может быть и с друзьями, это может быть и с вашей парой. Поэтому какие-то события, которые вас немного огорчат. И, скорее всего, они, может быть, у кого-то уже начались, а у кого-то вот начнутся, даже неожиданно для вас. И это может быть
после полнолуния или в полнолуние вы можете ожидать вот те события, которые даже не думали, что в этом может быть какая-то остановка или какое-то препятствие. Поэтому будьте внимательны и, возможно, вот будьте осторожны, особенно в такие дни, когда может Луна влиять очень негативно и можно сделать ошибки. Вам идет предупреждение, что будьте внимательны. Давайте посмотрим, что вам гремит. Скорее всего, вас гремит, возможно, страсть, но и обман. Вот любовь и ненависть. Поэтому, кто сейчас находится в отношениях или в паузе, скорее всего, у вас будет какой-то разговор или встреча, которая приведет к ссоре, приведет, опять же, к одиночеству, приведет к тому, что вы будете разочарованы, будете очень сильно злиться. Здесь прям настолько будут бурные выяснения отношений при этой встрече, что просто будет срывать крышу, вы просто будете огонь гореть, будете друг друга чуть ли не до драки, вот настолько будет сильное выяснение отношений, настолько обидно, настолько зло, к сожалению. Такие события гремят именно вам в отношениях. Поэтому тоже будьте внимательны и осторожны. Если вы уже предупреждены, попробуйте сдержать себя, если вы не хотите потерять эти отношения, не хотите остаться в этом одиночестве и горевать, потому что вы будете находиться в таком вот своем состоянии, в каком-то внутреннем кризисе, в депрессии. Чтобы не уйти в это состояние, попробуйте как-то сдержать себя или присмотреться по-другому, или сделать уже сейчас выводы, что вам идет такое предупреждение. Поэтому будьте внимательны в отношениях. Что же стоит на пороге в ваших событиях? Ну что ж, у многих проиграется, что все-таки идут перемены. Конечно, на пороге стоят перемены. После этих всех событий произойдут, конечно, перемены, которые вас и порадуют. У многих будет новое знакомство с мужчиной. У многих, у кого есть отношения, возвращение вашего блудного короля с каким-то сюрпризом для вас. Видите, вот он хочет идти, хочет как-то исправить ситуацию. Может быть, это будет сюрприз для вас. Но действительно, колесо поворачивается так, что все вернется на круги своя, вы остаетесь и будете продолжать отношения. И, может быть, будет небольшой застой или не так будет действовать, да, вот этот вот страх, вот боязнь того, что, может быть, уже не сложится. Это, в принципе, все пройдет, вы можете не переживать. Но такой страх у вас будет присутствовать. Вы даже будете думать, что какое-то безвыходное положение, не будете видеть пути и выхода, и думать, что уже все случилось и исправить невозможно. Но это не так. Все-таки Вселенная поможет и исправит вам ваше состояние и ваши отношения. Ну и теперь, что дверь откроет? Какой все-таки будет результат? Ну что ж, скорее всего, какой-то все-таки застой все равно присутствует в этих и в отношениях, в работе, в деле. Вот то, что вы сейчас думаете, то, скорее всего, дверь вам не откроется. Вы не найдете эту дверь. Почему-то не справитесь с этой ситуацией. Хотя вам даны все ключи для того, чтобы вы справили. Но вы, как слепой, будете бродить и не понимать, что делать. Поэтому, к сожалению, в самое ближайшее время, что откроет дверь, вы не справитесь с этой ситуацией. Много настроили себе иллюзий, мечтаний, планов,
которые не исполнятся, те планы, которые вы задумали. У кого-то это могут быть поездки, у кого-то могут быть примирения с человеком, там еще что-то, да, в ожидании там чего-то, в работе, в бизнесе, во многих делах. Но, к сожалению, пока это только планы, и они еще в скором времени не будут исполняться. Но вы тоже, знаете, будьте готовы, не разочаровывайтесь, это же все пройдет. Вот в ближайшее время то, что вы прямо сейчас настроили и ждете, вот должно все завертеться, закрутиться, к сожалению, это только иллюзии. Будьте внимательны, кто может быть занят делами или с партнером как-то будет связан. Будьте внимательны, чтобы не получили какой-то обман или вот с его стороны, со стороны партнеров. Вот, по делам, да. Ну, а если вы думаете о мужчине, то тоже присмотритесь, чтобы не было вот такого какого-то обмана со стороны мужчины. Потому что, скорее всего, он все-таки будет в каком-то застое ваши эти дела, ваши встречи. И, пока покой. Вот просто покой, с места ничего не сдвинется. Поэтому события, которые вот и были, так они и будут продолжаться пока без изменений. Ну вот, дорогие друзья, к сожалению, вот такой вот первый вариант. Буду вам признательна за ваши комментарии, конечно же. Кто хочет заказать личный расклад, под видео мои контакты найдете. Кто выбрал второй вариант, думайте о своем партнере, о своих событиях жизненных, что вы ожидаете. Если у кого есть партнер, думайте. Если нет, значит, посмотрим, будут ли какие-то новые знакомства. Ваше личное отношение, ваша личная жизнь в ближайшее время. Итак, что вам стучит на пороге? Итак, скорее всего, вы переживаете, и у вас даже страхи за какие-то дела или, может быть, отношения. Да? Вот у вас молодой мужчина, который манипулирует вами, возможно, обижает, ушел, пришел, как бы с такими вот отношениями к вам. Но я хочу сказать, что ваши отношения стабильны. На пороге у вас идет стабильность, продолжение отношений. Если это связано с делами, да, с бизнесом, возможно, будет разочарование, или вы находитесь сейчас в разочаровании, или в страхе, что вот что-то не получится. Но на самом деле у вас как-то выровняется все, вырулится все. Вот. И будет стабильность, все идет по плану, все идет как есть. Это как бы судьбоносные ваши события. Поэтому они действительно будут продолжаться, они идут по судьбе. Это такой вот путь золотой середины. Может быть, вам нужно выждать. Если в отношениях у вас все наладится, мужчина все-таки проявит себя. Если это связано с работой или с какими-то другими делами, то, в принципе, вас ожидает, может быть, не совсем успех, но приятные действия, какое-то получение результата такого, какого вы хотели. Так что результат вы все-таки получите. Можете не разочаровываться. Что гремит? А гремит, друзья, что-то сегодня такое за карты. Разочарование, печаль по императору. Скорее всего, у многих проиграется, что это ваш муж. Вот, у многих проиграется, что это мужчина, да, вот в отношениях. Скорее всего, будет какой-то, возможно, полет событий, которые вас огорчит. Вы будете печалиться. Здесь может многое случиться. Болезнь этого короля, уход этого короля или события, которые вот огорчат вас, что прям такая ссора, которая произойдет,
с обидами, с выяснениями. И как бы вот вы долго не будете выходить из этого состояния депрессии, печали, не надеясь, что возможно это исправить. Хотя вам все равно дается шанс. Вот посмотрите, вы не видите вот этот свой шанс. Вот 2 кубка, которые стоят за вашей спиной. Поэтому здесь придется выждать какое-то время, и вполне возможно, что наладится. Может быть, у кого-то это начальник чей-то, да, там, я не знаю, еще кто-то, брат, сват, родитель, еще может быть какой-то неприятный разговор или неприятное событие, которые вы получите от императора. Так что у вас есть мужчина, который уже несет вам какое-то разочарование. Ну, давайте посмотрим на пороге, кто стоит. На пороге стоят события, которые хоть что-то вас порадуют. Во-первых, вы получите какую-то прибыль, если у вас есть свой бизнес, ну, может быть, зарплату, премию, да, это имеется в виду какая-то прибыль, да, неожиданная. Поэтому, может быть, кто-то долг вернет или еще что-то, может, выиграете, ну, я не знаю, но получите какой-то сюрприз, может, вот кто-то поздравит, подарит или поделится. Да, потому что здесь неожиданный какой-то для вас финансовый, такой вот финансовое улучшение, да. Это может быть у многих связано с работой, но может быть и от мужчины. Подарок, если у вас есть мужчина король мечей, то, скорее всего, это для вас будет какой-то сюрприз. Подарок очень ценный. Ну, а также можно сказать, что на пороге, кто одинок, вас ожидает знакомство с мужчиной. И это будет в очень скором времени, прямо на пороге, вот-вот, это уже должно случиться, потому что вот уже стоит паж жезлов, который говорит о действиях, да, что вот он еще стоит, но уже взял жезл, уже идет импульс к знакомству. И для вас это будет очень приятное, веселое знакомство, мужчина будет очень расположен к вам, будет стараться вот удивлять вас, дарить, возможно, что-то, ухаживать, платить, вот так вот, может быть, и поможет чем-то. Поэтому такие события на пороге, которые говорят, что у вас финансовое удовлетворение будет какое-то, ну, а также и знакомство. Ну, а теперь давайте смотрим, что же все-таки дверь откроет. Ну, дверь откроет, скорее всего, эмоции ваши не будут сильно радоваться, да, вот как-то эмоционально вы будете закрыты. Я не говорю о чувствах, я говорю об эмоциях, да, эмоции – это одноразовый какой-то всплеск вот эмоций вот сегодня. Может быть, вы чем-то будете недовольны, вот разочаруетесь, вот дверь откроет, а вы недовольны. Это может связано с работой все-таки. У многих это, говорится, казенных делах. Также это может быть бумаги, документы, да, вот если в казенном доме вы решаете какой-то вопрос, будет небольшое разочарование, и вы не ожидали этого, поэтому кто сейчас ожидает суды, может быть, визы, поездки, там, не знаю, обмен каких-то денег или там еще чего-то, да, каждый знает ситуацию, то это говорит о том, что вы будете недовольны результатом. Ну и импульс все-таки действовать, это же туз жезлов говорит о какой-то вашей напористости, вот, о действиях, поэтому дверь откроют такие события, которые, ну, немного вам будут не совсем приятны, но вы начнете действовать, вы добьетесь этого успеха, будете пересматривать, будете бегать, договариваться, решать, и вопрос решите. Если говорить о мужчине, да, о паре, что вот вы, там, может быть, в паузе были или еще что-то, да, то, скорее всего, вы не будете ожидать, что мужчина отвернулся где-то от вас, да, что не проявляет себя.
вы уже ждете, должен был написать, позвонить, а он как-то не реагирует, как-то молчит. Ну и здесь призыв: действуйте. Вы увидите, что он там где-то надут, не хочет общаться, не читает сообщения, не смотрит сторис. Но на самом деле он ждет ваших действий и ждет вашего принятия решения. Ну что ж, друзья, вот такой вот второй вариант. Буду признательна вам за ваши комментарии. И третий вариант, кто выбрал. Думайте о вашей ситуации, да, о работе, о партнере, каких-то важных событиях. Ну, давайте посмотрим. Что произойдет в вашей жизни в самое ближайшее время. Итак, что вам стучит? Вы знаете, скорее всего, у вас может быть неприятная ситуация, какой-то разговор с подругой, с начальницей, который будет очень тяжелый, очень сложный. Возможно, это связано с казенными делами. Может, это какие-то суды или еще что-то, но какие-то разборки, да, на работе это может быть. Не поделили что-то. Будет неприятный разговор, который вы будете тяжело нести, глубоко переживать. Поэтому будьте внимательны на работе, обратите внимание, что как бы не провоцировать себя, не поддавайтесь на провокации. Может быть, где-то сдержанно, потому что вы будете глубоко переживать, вам будет тяжело нести этот груз. Вот, и как бы внутренний такой будет у вас кризис, сомнение, вы будете вот в таком порыве обиды. Поэтому как бы можете сдержать где-то себя и понимать, что это как-то произойдет, но так вот должно было быть. Давайте посмотрим, что вам стучит. Итак, ну, стучит вам какие-то действия. Значит, если говорить по судьбе вот о работе, да, вот то, что будет конфликтная ситуация, еще что-то, да, если вот это вот мы сказали, то, скорее всего, вы вырулите эту ситуацию, она пройдет успешно для вас. В принципе, все будет в власти в ваших руках, или вы договоритесь, поймете, и пройдет эта обида, эта ссора. Вот. Но также гремит вам, я бы сказала, любовь, новое знакомство, новая встреча. Именно новая встреча. Это может быть на расстоянии, может быть какой-то мужчина вот просто приедет, это будет отпуск или еще что-то, или в дороге. У вас будет знакомство, просто примчится к вам. Мужчина будет моложе вас по возрасту, но очень достойный, самодостаточный, денежный. Или просто вот не жадный будет, или будет так стараться ухаживать, завлекать вас, вот обхаживать, платить, все для вас устраивать. Вот, поэтому, скорее всего, мужчина будет очень такой вот для вас, будет очень интересным. Очень интересным. Поэтому у многих будет новое знакомство. Обратите внимание на этого мужчину, чтобы вы не прошли мимо со своим настроением. Поэтому знакомство, оно ж ни к чему не обязывает, но вы присмотритесь, потому что вам такой вот мужчинка, у вас есть возможность познакомиться. Так, а что стоит на пороге? На пороге стоят большие перемены. Стоят большие перемены в вашей судьбе.
Вам дана будет сила, вам дан будет успех. За что бы вы ни взялись, вы как бы достигнете всего. Возможно, какой-то период жизни у вас был упадок, да, вот было разочарование, расстройство, потери. То вот сейчас уже пришли перемены, которые приведут к тому, что вы придете к успеху, который, ну, вас очень порадует. Вы сможете управлять своими делами, вы сможете достичь вот и в работе, и в любви, и везде такой вот успех, который вам уже в этой перемене вам придет, да, вот который стоит на пороге, и в самое ближайшее время вы получите это все. Итак, смотрим. Дверь откроет, что вам? Дверь откроет прибыль, пентакли, возвращение. Значит так, вот прошлое, которое вас тянуло, вам его нужно оставить, вы все равно его оставите. Оно отойдет от вас. Возможно, это были прошлые отношения, которые были болезненные, дергались и не знали. Или неопределенные отношения. Они на расстоянии, где-то там по интернету только общение. Или, может быть, мужчина женат, и это ни к чему не приводило, хотя вы тоскуете и думаете, и вас вроде бы устраивают эти отношения, но на самом деле вы выйдете из этих отношений, потому что это будут полнейшие перемены вашей личной жизни в лучшую сторону. Поэтому, скорее всего, что, к сожалению, не знаю, или к радости, все-таки все отойдет. Все, что было до этого момента, вот, все, что было до этого момента, значит, все, что было до этого момента, оно отойдет от вас. И вам откроет дверь совершенно новые события, совершенно радостные события. И все войдет новое в вашу жизнь. Ну что ж, друзья, вот такой вот у нас был третий вариант. Благодарю всех, кто смотрит мои расклады, кто ставит комментарии и пишет, и ставит лайки, и пишет комментарии. А я прощаюсь с вами. До свидания, дорогие друзья. До новых встреч.